вчера купила мама очень вкусные два банана и сказала, что они там из Африки пришли. Что за Африка страна? Все узнать мне пора. Что за звери там живут? Что за птицы там поют? Сплошь загадками познать чудо Африка страна. Вот мы закрыли глаза, и сразу возник этот огромный и сказочный материк. В Африке пустыня есть, вся в песках Сахара. Редкие колючки здесь, ведь воды-то мало. Куда ни кинешь взгляд, песок, и прямо, и наискосок. И верблюды, если нужно, по пескам шагают дружно. Солнце светит ярко, в Африке так жарко. Но если дождик вдруг пойдет, пустыня мигом оживет. Но только в том загвоздка вот, что дождик льет всего раз в год. По краям пустыни пустые бабабы. По руслу с черным илом течет длиннющая река, названная Нилом. Вдоль по берегам реки ходят зебры черно-белые в полоску загорелые. В реке хозяин крокодил, крокодил с огромной пастью, лютый зверь для всех опасный. Из яйца своих детишек он несет к реке поближе. С крокодилом шутки плохи, уноси скорее ноги. А к экватору пойдешь, лес тропический найдешь. На лианах обезьяны волю кушают бананы. Они любят на них кувыркаться и на гибком стволе ловко качаться. Змеи по земле скользят, страшен их тяжелый взгляд. Попугаев много-много, самые главные какаду. День-деньской кричат так громко, здесь в тропическом лесу. Разрисованные птицы цветом радуги летят, и колибри, зависая, над бутонами парят. Африканские саванны, как в России, лес и степь, только там другие травы и другой, конечно, лес. Удивительные звери населяют мир саванн. Вот жирафы ходят важно, словно эйфелевы башни. Шеями мотают и листву срывают. Хищники зубастые, да слоны носастые. Или же большущие носороги злющие. Бегемоты у реки тяжелые и широки. В африканских странах водятся в саваннах леопарды, антилопы гну, птицы, страус, марабу. Есть еще там чудо света, сфинкс и пирамиды это. Там вулкан Килиманджаро дышит лавой и пожаром. Стран различен целый ряд. Ливия, Египет, Чад, Эфиопия, Тунис, Конго и Алжир. Ну и Африка, чудо Африка!